sword and buckler was the focus of medieval fencing masters. And what our two fencers here today are going to show you are a series of techniques from that fencing manual, followed by some free fencing. В 13-14 веке такая пара оружия была основным фокусом старинных мастеров фехтования. И то, что эти два фехтовальщика вам сегодня покажут, это серия разных техник из исторических источников, а потом немножко свободных поединков. So, our first fencer in the red, raise your sword, is Aurelien Nouvion from France. And with him is Marine Baumel, also of France. Наша первая пара фехтовальщиков из Франции. Они салютуют вам. So the first thing that they are going to do is they are going to do a drill that shows the various guard positions with the sword and some of the basic attacks. Первое, что они вам покажут, это некоторые упражнения с разными фехтовальными стойковыми позициями, вот, и простые переходы между ними с некоторыми атаками. As you can see, they are doing cuts and thrusts. So they're using the point of the sword and also the edge. Как вы видите, они делают и удары, и уколы, атакуя как кромкой меча, так и острием. So the next thing they're going to do is show some of the techniques from there. And in particular, they're going to show the very first series of techniques that are done with the sword and buckler. Следующее, что вы увидите, это серию техник с мечом и баклером. So what you saw there is they started in a particular guard under the arm. You see the point comes forward, there's a bind down and a strike to the shield and then a cut. Как вы можете видеть, фехтовальщики начинают со специфической позиции с мечом, скрытым под рукой от оппонента. Вот после чего идет парирование и атака. In this style of fencing, you have one guard that is opposed to another guard and a series of counteractions, each which counters the one before it. В этом стиле фехтования основную роль играют основные позиции, перемещаясь между которыми фехтовальщики пытаются поразить друг друга, а также серия контратак, которая позволяет разрывать эту позицию. So another thing that you will see is that in the art of fencing, up until modern times, wrestling motions were integrated into the art of the sword. So not only could you use the edge and the point, but you could also do some grappling actions. You see, he just took her sword from her. Can you repeat that action so they can see it? This is what's called a disarm, where he parries, he grabs it with his other hand, he takes the weapon away from her and then strikes her with the sword. Еще одна интересная вещь, которую вы можете увидеть, что сильно отличает историческое фехтование от современного, что у нас можно хватать за меч и даже отнимать его у оппонента. So now that they have shown you some of the basic techniques, what they are going to do is they're going to do some basic sparring with the sword and buckler. Сейчас, после демонстрации техник, вы увидите, как все это работает на скорости вживую, и наши фехтовальщики покажут вам несколько типичных поединков, которые могут происходить в рамках данных источников. So what you see there is a grappling technique, where she crossed the blade, and then she wrapped her arms around to take control of his sword and buckler, you see? And then he counters by grabbing and doing grappling in turn. Как видите, один из фехтовальщиков пытается захватить руки вместе с мечом и щитом оппонента, вот, а второй контратакует и мешает этому действию, пытаясь выкрутиться из этой ситуации. Сейчас фехтовальщики наденут немножко защитного снаряжения для того, чтобы наносить настоящие удары. It's important to remember that in all martial arts, including the art of fencing, there is no perfect technique, there is no perfect attack. Every attack has a counter, and that counter has a counter. Очень важно понимать, что в любом боевом искусстве нет ультимативного оружия идеальной атаки. В каждой атаке есть контратака, и на контратаку есть свой контрприем. So now they have put on their fencing masks, and they are going to do some light sparring. Сейчас фехтовальщики надели маски и приступают к легкому спаррингу. So you see there is an interchange of cut and thrust as they change position, bind each other's blades. And attempt to each one to strike the other. Now what you saw there was a buckler strike. Marine took her buckler and she used it to strike the face of her opponent. So the shield itself can be used as a weapon also.
Как вы видите, фехтовальщики проходят через те же позиции, которые были продемонстрированы в начале, нанося друг другу эффективные поражения. Что интересно, щит также может быть использован как оружие. С его помощью можно наносить удары как умбоном, так и кромкой. So, that was sword and buckler fencing. That is the earliest style of fencing that you see in Europe from the earliest fencing manual, which is from Germany. Итак, сейчас вы наблюдали меч с баклером. Это самый древний из сохранившихся видов боевого искусства с оружием фехтования. Вот. Впереди нас ждет еще много интересного. Скоро на сцену будут следующие фехтовальщики. So, thank you to our fencers. Спасибо нашим фехтовальщикам. Аплодисменты. Marine Baumel of France and Aurelien Nouvion of France. Thank you very much. So that was a German style of fencing. It's important to remember that fencing and martial arts were all across Europe in every different country, and they each had different schools. Это был германский длинный меч. Очень важно понимать, что в разных странах европейского континента были разные традиции, которые существенно отличались друг от друга. So we saw a German style of sword and buckler. It's important to remember this weapon was used all across Europe, including in Italy, and for a very long time. So what you're going to see now is a style of sword and buckler fencing from Italy using the same weapon. But from about 200 years later. Итак, вы только что видели германский меч с баклером. Однако надо понимать, что данная оружейная пара была широко распространена по всему европейскому континенту. И сейчас вы увидите это же оружие, но из Италии и на 200 лет старше. So we will now introduce our fencers. We have Paolo Orghesi. Сейчас мы представим наших фехтовальщиков. У нас Хала Оргеси. And Andrea Reggi. И Андреа Реджи. Оба из Италии. Okay, now we move us, Mats, 2 centuries later. This is a very distinct style of fencing that you will see with sword and buckler. It's from the famous Bolognese school that was developed in Bologna. Итак, сейчас мы увидим фехтовальное искусство Италии из города Болонья, из очень известного источника Акила Мороца, опера Нова. The guys will start first showing some techniques from the guards and how they use the guards. Сперва фехтовальщики продемонстрируют вам основные позиции, из которых они будут двигаться и как они будут двигаться. The first pair of techniques will be from the guardia alta, meaning the high guard, which is a guard how to approach the enemy. Первая позиция, которую вы видите, это гарда альта, или высокая позиция. Она используется для того, чтобы добраться, подойти к оппоненту. You see the differences with the previous system. You see a very different footwork, first of all. Как вы видите, разница с предыдущей системой, которую мы демонстрировали, огромная. В первую очередь, абсолютно иная шагистика. And the guards are very different compared to what you saw before. И позиции также для себя существенно отличаются от того, что вы видели прежде. Then we'll see 2 techniques from Porta di Ferro. It means the guard of iron, which was a defensive guard for a very good defense, a very quick attack. Дальше мы увидим несколько техник из позиции, которая называется Porta di Ferro, или железная позиция, которая прекрасно подходит для обороны или же нанесения быстрых атак. As you saw, he covered the head and cut to the leg. Как вы видите, фехтовальщик закрыл голову и стремительно ответил атакой в ногу. Same here. He covered the upper target and attacked to the lower target of the opponent. Очередное использование данной позиции. Фехтовальщик закрылся от угрозы в голову и немедленно последовал серии ударов по своему оппоненту.
Now our fencers will do some sparring so you can see how these techniques are actually applied in motion and in combat. Теперь наши оппоненты, наши фехтовальщики проведут несколько более свободных поединков для того, чтобы увидели, как это все выглядит на скорости и в движении. Probably you will also saw that there's a difference in the weapons, the swords. Наверное, вы могли заметить, что мечи также достаточно сильно отличаются от тех мечей, что вы видели в предыдущей демонстрации. We remind you that this is two centuries later, so this sword that the guy is holding there, it's a development of the sword you saw previously in the I-33 presentation. Дело в том, что меч также развивался за прошедшие два столетия, и его форма и вид немножко видоизменились. The hilt of the weapon, it's complex. It's not just a cross guard. It has additional rings for extra protection. Основное отличие, которое вы можете наблюдать, это то, что у меча развилась дополнительная защита кисти. Помимо простой крестовины, у него добавились дужки и кольца, которые обеспечивают дополнительную защиту руки. It is also longer and a bit thinner. Он также длиннее и немножко более тонкий. So it's also important to remember that these are martial arts and not just a sport. So they would sometimes strike to the face with a shield, sometimes they would strike with the pommel of the sword, sometimes they would even kick and punch and wrestle. Также очень важно понимать, что это боевое искусство, а не только спорт. Бойцы могут бить и колоть, бойцы могут бить щитом, пинаться ногами, и иногда даже переходить в борьбу. Also, the distance that they fight is really different from the previous distance of the fighters. They fight a little bit longer, more far away. Также необходимо обратить внимание, что бойцы находятся на значительно большей дистанции, чем в германском мече и баклере, предпочитая оставаться на дальнем расстоянии для безопасности. That was a very good thrust against his opponent. You see, thrusting was very common in the Bolognese sword playing. Вы увидели прекрасный укол в горло. Уколы и колющие техники были весьма распространены в Болоньской школе фехтования. Thank you to our fencers. Поблагодарим наших фехтовальщиков. Paolo Orghesi and Andrea Reggi of Italy. Thank you very much, gentlemen. So next, we are going to have a demonstration of German longsword. So I mentioned to you before that the shape of the sword developed over time. Дальше нас ждет демонстрация германского длинного меча. Помните, что форма изменялась через столетия, и сейчас вы это увидите. So what you will see here is at a certain point in time there developed a weapon called the longsword. That is a sword that was used in two hands. То, что вы видите сейчас, это меч, который развился до длинного меча и стал использоваться в двух руках. There are many misconceptions about these swords, and people tend to believe that they were very heavy, when in fact they only weigh about 1.5 kilograms. Существует очень много мифов относительно длинных, а также двуручных мечей. Многие люди верят, что они были весьма тяжелыми. Однако на самом деле такие мечи весили в районе 1.5 килограмм, не более того. And there is just as much skill in the use of this weapon as in any of the other fencing weapons. Еще один миф, что это оружие грубой силы.
что в принципе сейчас и демонстрируется. Однако, на самом деле это оружие не менее требовательно к ловкости и техническим навыкам и умениям фехтовальщика, нежели любое другое. So I mentioned before that the sword and buckler was very popular for centuries, from in the 1200s, the 1300s, up until the 1500s. So the 13th century until the 16th century. Раньше мы отмечали, что предыдущая пара оружия, меч и баклер, были весьма популярны с примерно 13 до конца середины 16 века. Однако с 15 века с развитием металлургии и возможностью делать более длинные и прочные клинки, длинный меч прочно входит в оборот. The long sword, on the other hand, was most popular in the 15th and 16th centuries. Длинный меч был наиболее популярным оружием в 15 и 16 веке. So what we have here are our two fencers, who we will now have introduced themselves. Jack Gassman of Switzerland. Что у нас здесь? Это фехтовальщик Джек Гассман из Швейцарии. And Alberto Aquilé of Spain. Альбер и Альберто Ахиле из Испании. So now what they are going to do is, just like our other fencers, they are going to demonstrate some techniques. And I think the first technique they're going to do is duplirin, correct? Hold up. Yes. Итак, первая техника, которую вам продемонстрируют, называется дуплирен. So they will show it again. Они покажут нам еще раз медленно, so чтобы what happens, увидеть. So what happens is Jack Gassman, the fencer in white, will attack. The other one parries. And then what Jack does is he switches his hand and cuts behind the other man's sword to his face. Итак, что вы видите? Фехтовальщик в белом, Джек Гассман, начинает атаку. Фехтовальщик в черном парирует ее. Тогда фехтовальщик в белом меняет руку и угол удара, продолжая атаку вокруг меча оппонента. Can we show that one more time? Давайте посмотрим еще раз. So now they will show some other techniques with the long sword. Сейчас нам продемонстрируют некоторые другие техники владения длинным мечом. So that technique is called a Zwerchhau, which is a horizontal cut, and he's done it from both sides. Техника, которую вы только что видели, называется Zwerchhau, или же горизонтальный удар. Оба фехтовальщика выполнили ее. So he makes the cut first of all on the right side, and when his opponent goes to parry, he cuts around to the other side. Когда фехтовальщик белого начинает свою атаку, оппонент парирует ее. Тогда фехтовальщик немедленно отталкивается от его меча, чтобы тут же ударить с другой стороны. And now one more time with greater speed. Давайте увидим это еще раз на скорости. So this horizontal cut was very popular because it struck at the head of the opponent, but it also protected your own head. Такой удар был очень-очень популярен, потому что он не только позволяет ударить в голову оппоненту, но и защитить себя от его атаки одновременно. This is an important feature of German longsword and the longsword in general, is that with the sword and buckler, you can use the sword to attack and the buckler to defend. But with the longsword, the sword has to both attack and defend at the same time. Это очень важная особенность длинного меча и связанных с ним с техник, что мы должны уметь одновременно наносить урон оппоненту и защищаться от его атак. Потому что если бы у нас был щит, то мы могли бы одновременно защищаться щитом и атаковать мечом. Но сейчас щита нет, и все нужно делать одним оружием. Next, I mentioned to you how grappling and disarms were part of the art of the sword. So they're going to do that last technique again. You will have an attack and a disarm, where Alberto will take away the weapon of his opponent. You see, he reaches over, grabs the sword, takes it from his opponent. Если вы помните, раньше мы говорили, что борьба, захват и обезоруживание является важной частью искусства. И сейчас вы увидели, как это работает. So they will do that once again with a little more speed. Они покажут нам обезоруживание еще разок, немножко быстрее. So they will now show you just a few basic guards. The first guard they will show you is called ox. Сейчас фехтовальщики покажут вам несколько базовых стартовых позиций. Первая позиция называется ox или бык.
And this guard can be made on both sides. You see, they can do it with their arms crossed or open. Как вы видите, данную позицию можно занимать с любой стороны, в открытом или в закрытом виде, когда руки скрещены либо же не скрещены. The next guard they will show you is called the plow, with the points forward. Следующая гарда, которую вы видите, позиция называется плуг. Острие угрожает оппоненту, руки опущены вниз. And this guard is primarily for thrusting. Эта позиция в первую очередь предназначена для нанесения уколов. The next guard they will show is Albur, the fool. Следующая позиция, которую они покажут, это Альбер, глупец. And finally, they will show you vom Tag, which is a high guard. It means more or less from the roof. И наконец, они покажут вам vom Tag, высокую позицию, которая также переводится как позиция с крыши. Эта позиция является идеальным замахом, из которого можно наносить сильные и уверенные атаки. So another thing you will notice is one of our fencers in black, Alberto, is right-handed, and Jack in white is left-handed. So, еще одну вещь, которую вы можете заметить, что наш фехтовальщик в черном, Альберто, правша, в то время как наш фехтовальщик в белом, Джек, левша. And fencing masters taught different techniques for dealing with right-handers and left-handers. Мастера прошлого позаботились и об этом, разработав различные источники для того, чтобы противодействовать как правшам, так и левшам. The longsword is a very versatile weapon that could be used on foot and on horseback, in armor and out of armor. Длинный меч — это универсальное оружие. Он может быть использован как в доспехах, так и без доспехов, как на коне, так и пешим. В любой ситуации длинный меч пригодится. On horseback, the weapon was used in one hand. Gentlemen, can you show the sword used in one hand, as if you're on horseback? На коне оружие использовалось с одной руки. И сейчас вы увидите демонстрацию владения мечом только в одной руке. When on foot in armor, the sword. Thank you, gentlemen. When on foot in armor, the sword would be grasped in the middle with the left hand, so-called half sword. To use like a short spear to strike into the gaps in the armor. Если бы наши оппоненты были в доспехах, то меч бы использовался схватом посередине для того, чтобы в борьбе уколами проникать острием в уязвимые места доспехов. So what you're seeing now are techniques that would be used actually when fighting in armor. То, что вы видите сейчас, это техники, которые бы использовались, если бы бойцы были закованы в броню. And finally, when just dressed in normal clothing on the street, they held the sword as you would typically think in both hands. И наконец, без доспехов бойцы удерживают меч так, как они использовали бы его, будучи просто одеты в обычную одежду. And now they will fence for a little while to give you a flavor of what longsword fencing looks like in the German tradition. И сейчас они немножко пофехтуют в свободном режиме, чтобы дать вам представление о том, как оживает это древнее искусство. You can see there are a mix of techniques. There are thrusts, there are cuts through the head, cuts to the hands, cuts from above and cuts from below. Как вы видите, техники очень разнообразны. Уколы, удары по рукам, удары по голове, удары сверху, снизу и под разными углами. Thank you very much, gentlemen. Большое спасибо фехтовальщикам. Аплодисменты. A round of applause for Jack Gassman of Switzerland. Аплодисменты Джеку Гасману, фехтовальщику в белом из Швейцарии. And Alberto Aquiue of Spain. И Альберто Акио из Испании. As I said before, there were different schools of fencing in different nations. You just saw the German school of longsword fencing. Now you will see the Italian school of longsword fencing. Как мы говорили вам ранее, в разных странах существовали разные школы. Сейчас вы видели немецкую школу фехтования. Однако
На сцену выходят фехтовальщики, представляющие итальянскую традицию длинного меча. Practice at about the same time. Эти традиции развивались и практиковались в одно и то же историческое время. If you saw the sword and buckler, the Italian sword and buckler we saw earlier, this is the same school. It's the Bolognese school. So you'll see some similarities, but quite different. Because it's a two-hand sword. Если вы помните демонстрацию итальянского меча и баклера, которую мы видели до этого, вы можете заметить некоторые схожести, потому что это одна и та же школа. Однако, есть и отличия, вызванные тем, что это уже двуручное оружие. What Jacopo and Moreno are presenting now is actually the first assault, the primo assalti of the master Achille Marozzo. It's late 16th century. То, что вы сейчас видите, это прима ассалта, вот, или первая последовательность из техники Акила Мароцци, который писал свои труды в конце 16 века. The assaults of Marozzo were exercises, were like what in the Japanese martial arts we call kata, a combination of movements. Такие ассальто — это упражнение, то, что в восточных боевых искусствах значится как ката. Это упражнение для развития правильной техники перемещений и движений. Including defenses, attacks and footwork in a very good fluidity, so you can exercise and memorize them. Такие упражнения нужны для того, чтобы выполнять удары и защиты и перемещения в должном порядке, для того, чтобы выучить и запомнить. Now Moreno De Rizzi and Jacopo Penso will do sparring, so you can see what you saw before in the assault applied in combat. Сейчас Jacopo Penso и Moreno De Rizzi оденутся в защитное снаряжение, чтобы показать вам свободные спарринги, и вы увидите, как эти движения применяются в бою. And both these fencers are from Italy. Оба этих фехтовальщика из Италии. So as with the Bolognese sword and buckler techniques, they will first show some techniques with the long sword before sparring. Также, как было в предыдущих демонстрациях, фехтовальщики сперва продемонстрируют вам некоторые техники, после чего перейдут к поединку. So now you see them sparring, and you see similar guards. You see cut and parry, just like you do in modern sports fencing, but it looks a little different because of the size and weight of the weapon. Итак, сейчас вы видите свободный спарринг. Вы видите уколы и удары. Примерно все то же самое, что в современном фехтовании. Однако оружие намного больше. Also, you see the use of both the point and the edge. Также вы видите использование как острия, так и кромки. Before a moment ago you saw a technique from below where the one fencer beat aside his opponent's blade to knock it out of the way before cutting. Can we see that again? Сейчас вы видите технику, выполненную из нижней позиции, суть которой состоит в сбивании меча оппонента для того, чтобы продолжить со своим ударом. Also, it should be understood that since the sword has two edges, they can strike with both the front edge and with the back edge. Также надо понимать, что поскольку меч обоюдоострый, фехтовальщики могут бить как одной, так и другой стороной меча. Обе они затачивались. Also, the entire body is a target. You can strike at the arms, you can strike at the head, you can strike at the legs. Еще одно отличие европейских исторических боевых искусств от современного фехтования в том, что все тело является поражаемой зоной. Вы можете бить в голову, в тело, в руки, куда угодно. Some attacks come from above, some attacks come from below, and some come horizontally from the side. Некоторые атаки идут сверху, некоторые удары бьются снизу, многие удары горизонтально. As you can see there, you also, as in the German system, you have grappling and disarm techniques.
Как вы видите, в итальянской традиции борьба за захват и обезоруживание также имели место быть. Как и в современном фехтовании, огромное время и место уделяется стремлению обмануть оппонента, обфинтить его, раскрыть его намерение и с помощью обмана провести удар. So you saw there a feint to one side and a strike to the other. Как вы видели, фехтовальщик сейчас показал угрозу с одной стороны и немедленно атаковал с другой. So thank you very much to our fencers, Jacopo Penso and Moreno De Ricci of Italia. Огромное спасибо нашим итальянским фехтовальщикам Jacopo Penso и Moreno Ricci. So we talked about the development of the sword. We saw the one-handed sword used with the buckler that developed. Later we had the long sword that came along. Over time, in the 16th and 17th centuries, you had a long, thin weapon, especially developed for thrusting, that developed in Italy and Spain and spread to the rest of Europe. Итак, как мы говорили в самом начале, вместе с фехтованием развивался и меч. Сперва вы видели одноручный меч. Потом мы увидели, что он со временем развился в меч длинный. Однако теперь, к 17 веку, меч превратился в рапиру. Колющий, длинный, обоюдоострый меч. This weapon was called the rapier. And what you are now going to see is a demonstration of Spanish rapier fencing. То, что вы видите, называется рапира. И сейчас вы будете смотреть демонстрацию испанской школы владения данным элегантным оружием. And our fencers are... David Pascal of Spain. И наши фехтовальщики Давид Паскаль из Испании. And Gala Placidia, also of Spain. И Gala Placidia также из Испании. This style of fencing was known as destreza, which means skill. Этот стиль фехтования был известен как дистреза, что переводится на русский как навык, умение. It's characterized by a very fluid motion, circular footwork, and use of both the cut and thrust. Для дистреза характерны очень гибкие движения, перемещение по кругу и активное использование как ударов, так и уколов. La verdadera destreza is a system that works from a close distance. And when you work, you approach your opponent in a close distance and try to attack him, you need to have control of his blade. Особенность дистреза является работа с близкой дистанции. Фехтовальщик должен подойти к оппоненту фактически на расстоянии вытянутой руки и пытаться поразить его оттуда. So this is why you see a lot of blade contact and the fencers are fencing very close, just at the distance of their blade, of their points. Поэтому вы видите много работы железа в железо. Фехтовальщики фактически работают на расстоянии острия друг от друга. Besides cutting and thrusting, you'll see also a lot of these arms. The conclusions, as they call in the stretha, they are the highest form of the art. Помимо ударов и уколов, вы также можете видеть обезоруживание. Обезоруживание является наивысшей формой искусства. So, those are our fencers, David Pascal and Gala Placidia. Еще раз, фехтовальщики Давид Паскаль в черном и Гала Плафия в белом. And you saw a movement there where she caught hold of the guard of his sword and then hit him with a thrust while his sword was immobilized. Вы только что видели, как она отбила его меч в сторону и поразила свою цель, пока меч фехтовальщика был выведен. As you saw, both fencers try to control each other's blade. One of the ways is the atajo. Okay. The atajo means actually bind control of the blade and remove the point from in front of your face.
Как вы видите, фехтовальщики применяют технику, именуемую атака. Ее суть сводится к тому, что необходимо с помощью своей сильной части оружия, которая ближе к рукоятке, захватить острие рапиры оппонента для того, чтобы, контролируя это острие, безопасно для себя нанести укол или удар. Атаку can be used as a way to enter, but it also can be used as a defense. Мы можем использовать эту технику как для того, чтобы войти в дистанцию и атаковать противника, так же и для защиты. One of the differences between the Spanish and the Italian rapier school is that the atajo, or bind, was generally on top of the blade pushing downwards, while the Italian binds were generally from one side to the other. Очень интересная особенность испанской рапиры дистрезо заключается в том, что работа в соединении, когда мечи фехтовальщиков скрещены, проводится сверху вниз в попытке отжать меч оппонента вниз. В то время как в итальянской рапире, которая ждет нас дальше, работа в соединении идет скорее из стороны в сторону, и скоро вы это увидите. Another difference is the footwork. The Spanish generally stayed upright and moved from side to side in a circle, whereas the Italian rapier fencers practiced the lunge, as in modern fencing. Еще одно интересное отличие, которое вы увидите, это то, что фехтовальщики, работающие в рамках испанской традиции дистрезо, стараются перемещаться по кругу, предпочитая уходить в сторону от атак оппонента и, в принципе, круговые перемещения. В то время как итальянская боевая традиция предполагала линейные перемещения, и они сохранились до современности, став основой современного спортивного фехтования. This is why the diestro, as it calls the practitioner of destreza, is called diestro. He's not looking for the straight line. He always is looking for the irregularity for the angle. Поэтому диестро, а именно так называется человек, который практикует данную традицию, всегда пытается поймать и найти угол для того, чтобы из него атаковать оппонента, перемещаясь из стороны в сторону. Угол между клинками. So our friends will spar a little bit more to show the true skill, as the system is called. Теперь наши фехтовальщики еще немножко поспорингуются, чтобы показать истинный скилл, умение, что является названием техники. Okay, I think we'll call it here. So thank you very much to our fencers. Большое спасибо фехтовальщикам. David Pascal. David Pascal. Spain. And Gala Placidia of Spain. И Гала Плацидия из Испании. So all along we have spoken of the different schools that you had in different nations. We just showed you Spanish rapier. Now we will show you Italian rapier. Все это время мы обращали ваше внимание на то, что существуют разные техники и разные школы в разных странах. Сейчас вы наблюдали дистрезо, испанское фехтование. Сейчас вы увидите итальянскую систему фехтования. So, our fencers here are Tommaso Iacchia of Italy. Наши фехтовальщики сегодня — это Томмасо Яхо из Италии. And Marco Ferrari, also of Italy. И Марко Феррари тоже из Италии. So now they are going to practice a little bit of Italian rapier. Сейчас они продемонстрируют вам немного итальянской рапиры. They will show you some basic attacks and defenses. Вы увидите немножко базовых атак и защит. Cuts and parries. Ударов и парирований. Thrusts with the point. Уколов острием. And techniques where you grab the opponent's blade or his arm with your left hand. И техник, где вы захватываете острие или меч оппонента или руку с помощью своего меча или руки. One of the things you will notice about this is their stance is very different. They are not upright like the Spaniards. They are much lower and leaning backwards slightly. Как вы можете заметить, существенная разница и в том, как фехтовальщики стоят. Если до этого в испанском стиле фехтовальщики стояли почти прямо с выпрямленной вперед рукой, то итальянцы сидят намного ниже. Another difference between the Italian system and the Spanish system is they attack with the lunge. Еще одна существенная разница между испанской и итальянской системой фехтования заключается в том, что итальянцы используют атаки с выпадом. So hopefully we can get one of our attackers to execute a lunge. There we go. Сейчас вы можете увидеть выпад со стороны одного из наших фехтовальщиков.
The system they are doing was developed in northern Italy in the late 17th century. Система, которую вы наблюдаете, была разработана в Северной Италии в 17 веке. Famous fencers from this school were named Niccolò Giganti, Salvatore Fabris. Известные фехтовальщики, представляющие данную систему, звались Никола Гиганти и Сальвадор Фабрис. And many others. И многие другие. Их работы дошли до нашего времени в печатном виде, и каждый может ознакомиться с ними в интернете. You see, they fight a lot more linear in a straight line, using angle also, because straight line is always dangerous. Как вы видите, фехтовальщики в основном пытаются выиграть линию друг у друга, используя углы с помощью сильной части оружия для того, чтобы захватывать клинок оппонента и атаковать его. And they use thrust a little bit more than the Spanish system. В итальянской системе укол уделяется больше времени и внимания, нежели в испанской системе. Although the Italians did use the cut, they generally taught that the thrust was more important and more lethal than the cut. Тем не менее, в итальянской системе удары также использовались. Однако мастера в древности писали, что укол более надежен и смертелен, нежели удар. Although these weapons may look very similar to modern sport fencing weapons, they are actually much, much heavier. Несмотря на то, что на неискушенный взгляд данное оружие может показаться очень похожим на современное фехтовальное снаряжение, на деле оно намного, намного тяжелее. Thank you very much to our fencers. Большое спасибо нашим фехтовальщикам. Tommaso Iacchia. Tommaso Iacchia. Of Italia. Из Италии. And Marco Ferrari of Italia. И Марко Феррари из Италии. So we've told you about how there were different schools in different countries. But sometimes these schools would meet and the fencers would fight each other. So now what we are going to do is show you a fight between a German swordsman and an Italian swordsman, each using their particular school's style. Итак, до этого мы рассказывали и показывали вам, как разные школы и техники развивались в разных странах европейского континента. Однако иногда они встречались между собой и сражались. Поэтому сейчас вы увидите представителя немецкой школы фехтования и итальянской школы фехтования на длинном мече. The German style tends to be very aggressive, trying to get on the attack first. Немецкий стиль характеризует огромная агрессия, старание первым перейти в атаку. You saw there a high feint, then a low attack that struck on the arm. Now you're seeing grappling and a disarm, followed by a thrust. May I comment what they're actually doing in terms of speaking? Итак, сейчас вы видите, что фехтовальщики обмениваются ударами и уколами. Фехтовальщик в черном представляет итальянскую систему фехтования, в то время как фехтовальщик в белом демонстрирует германский длинный меч. Для германского длинного меча характерны серии ударов, нацеленных в голову оппонента. Задача бить постоянно, для того, чтобы у оппонента не было возможности перейти в атаку и помешать вам. В то время как итальянская система более дистанционная и осторожная. That was a beautiful feint by our Italian fencer, who did what was, I think it's called a ridoppio, it was a double cut. Сейчас вы видели прекрасную атаку сбоку от германского фехтовальщика, который поразил голову оппонента. Атака в руку со стороны итальянца.
В очередной раз фехтовальщики продемонстрировали, что понимание темпа и дистанции является ключевым элементом для обоих школ. Если ты подошел слишком близко неподготовленным, ты получишь в руку. Или же наоборот, если ты пустил оппонента к себе, то он может атаковать тебя на близком расстоянии. So we thank our fencers, Jack Gassman of Switzerland. Поблагодарим наших фехтовальщиков, Джек Гассман из Швейцарии. And Jacopo Penso, I believe. И Якобо Пенсо из Италии. So we talked about how sometimes the different schools opposed each other, Italian versus German longsword. Итак, мы рассказали и показали вам, как иногда некоторые школы противодействовали и противостояли друг другу. Например, итальянцы против немцев. But also sometimes the different weapons opposed each other. What we are going to show you now is Italian longsword fighting against Italian sword and buckler. And these weapons both coexisted at the same time. Но иногда противостояния происходили на неравном оружии, потому что данные виды оружия, например, меч баклер и длинный меч, существовали в одно и то же время. И сейчас вы увидите меч и малый кулачный щит баклер против длинного меча. Поприветствуем бойцов аплодисментами. So we have our two Italian fencers here. They are both practitioners of the Bolognese school of fencing, as taught by Achille Marozzo in the 16th century. Сейчас мы видим итальянских фехтовальщиков, оба из которых представляют школу Ахилло Мароцци из 16 века. Один из фехтовальщиков вооружен длинным мечом, другой мечом и баклером. You might think that the long sword has the advantage, but sword and buckler is a very powerful combination and can often beat the sword and buckler. Вам может показаться, что у фехтовальщика с длинным двуручным мечом может быть преимущество. Однако не стоит недооценивать меч и баклер. Они не менее страшны и опасны в бою, нежели длинный меч. Even though the blade of the long sword is sometimes longer, the fact that the weapon is used that the sword and buckler uses one hand on the sword means that the reach is just as far. Несмотря на то, что вам может показаться, что длинный меч дает преимущество в дистанции, за счет того, что он держится двумя руками, его приходится держать ближе. Поэтому дистанция поражения у фехтовальщиков примерно одинакова. But whenever the blades cross, the long sword has the advantage, because the swordsman has two hands upon it and can exert greater pressure. Но как только мечи скрещиваются, у фехтовальщика с длинным мечом появляется существенное преимущество, потому что его оружие тяжелее, и он может использовать две руки для того, чтобы продавливать своего оппонента. Ultimately, in any fight, it comes down to the skill of the swordsman. Тем не менее, в любом бою решающим фактором является навык фехтовальщика и его умение пользоваться тем, что попало ему в руки. Ни одно оружие не имеет необоримого преимущества над другим. Все решает человек и его умение. Here you can see... Make some comments if you want. Сейчас вы можете увидеть, как фехтовальщик с длинным мечом осторожно держит дистанцию. Он не хочет подходить близко к фехтовальщику с мечом и баклером, потому что, когда он рядом, оружие в двух руках позволяет использовать это преимущество. Однако сейчас вы видели, как мечник реализовал свое преимущество в дистанции, поразив голову оппонента до того, как тот смог дотянуться до него своим коротким мечом. Прекрасный укол в голову. Итак, продолжается свободный спарринг между представителями разных видов оружия, но скоро мы представим вам новую пару фехтовальщиков. Thank you to our swordsmen. Спасибо нашим мечникам. From Italy. Из Италии.
And now we will show something similar. What we just showed you was set in Italy in the 16th century. But in the 15th century in Germany, the same weapon combinations would oppose one another. So now we are going to show German longsword versus German sword and buckler. Sorry, that was my mistake. First of all, we will show rapier, two different styles of rapier. So we have Italian rapier versus Spanish rapier. Итак, сейчас вы увидели, как противостоят разные виды оружия в рамках одной традиции. Теперь вы увидите, как противостоят разные виды традиций на одном оружии. Это итальянская рапирная система Гиганти и Фабриса против испанской Дистреза. Как вы видите, фехтовальщики имеют характерное отличие в поведении. В то время как представитель Дистреза держит руку прямо и старается подойти ближе к оппоненту, итальянец пытается обойти его, подкрасться и атаковать с дальней дистанции. So you see, the Spanish fencer keeps his blade more outstretched in a straight line and attempts to push down his opponent's weapon with the bind. Выпрямляя руку вперед, диестро, представитель системы Дистреза, пытается подавить меч оппонента, зажав его сверху вниз и нанести смертельный укол. The Italian fencer takes a lower stance and will attack with the lunge. Итальянский фехтовальщик стоит в более низкой пружинистой стойке, всегда готовый атаковать с помощью выпада. Also, you saw that the Spanish fencer is using a lot of cuts compared to the Italian. Также вы видите, что, как вы и рассказывали, представитель испанского стиля намного чаще использует удары, нежели итальянец. The Italian system that the fencer plays is actually a development. Oh, that was nice. A development of earlier Italian rapier systems. So they are a bit influenced from the Spanish in their approach. Очень важно понимать, что разные школы и системы фехтования существовали примерно в одни и те же временные рамки и оказывали друг на друга влияние и воздействие. Поэтому помимо различий, мы видим также много и схожих особенностей и моментов между ними. One of the things you saw a moment was what was called a double hit, where both fencers hit each other. Fencers try to avoid this as much as possible, but sometimes it's unavoidable. То, что вы увидели совсем недавно, обоюдную атаку, когда оба фехтовальщика укололи друг друга. К сожалению, такое иногда случается, но с точки зрения искусства это самое худшее, что может случиться с фехтовальщиком. Потому что фехтование — это умение наносить удары и уколы и не получать их. И не получить зачастую важнее, чем нанести поражение оппоненту. Потому что в рамках медицины средних веков шансы на выживание при ране холодным оружием, особенно при уколе, были крайне низкими. Поэтому фехтование во многих языках — это искусство защиты. So we thank our fencers. Поблагодарим наших фехтовальщиков. One from Spain and one from Italy. Один из Испании, другой из Италии. So just as the different schools oppose each other, so do the different weapons. Now we will show you German longsword opposed to German sword and buckler. Как разные школы и системы противостоят друг другу, так и разные виды оружия противостоят в рамках одной системы. И сейчас вы увидите германский длинный меч против германского же меча и баклера. Fencing German longsword is Jack Gassman. Фехтовальщик с длинным мечом, нет. Oh, sorry, Alberto Akiyue. Фехтовальщик, фехтующий длинным мечом, Альберто Акие. And Marine Bommel with the sword and buckler. И Марин Бонель с мечом и баклером.
Как и в предыдущем случае, задача фехтовальщицы с мечом и баклером – подойти как можно ближе к своему оппоненту, сократить дистанцию, заблокировать его меч своим щитом и, используя преимущество в работе на короткой дистанции, поразить своего оппонента. В то же время фехтовальщик с длинным мечом пытается сохранять дистанцию, использовать большую длину своего оружия и больший рычаг для того, чтобы вскрыть защиту оппонента и воткнуть в него свой меч. The longsword, although very long weapon, is a very, very fast. Несмотря на то, что длинный меч является достаточно длинным физическим оружием, он может быть разогнан до очень высоких скоростей, особенно умелым и тренированным фехтовальщиком. Как вы видите, фехтовальщик с длинным мечом стремительно огибает щит оппонента своим острием, нанося атаки в голову и корпус. One characteristic of the German sword and buckler system is that the sword and buckler are held very close together to protect the sword hand. Одна из характерных черт пары меча и баклера в германской традиции является то, что щит держится максимально близко к мечу, прикрывая руку от возможных ударов. Это вызвано тем, что в отличие от болонской традиции, гарда меча была не развита, только простое перекрестие. Поэтому щит использовался для того, чтобы защищать ведущую оружейную руку от возможных атак и контратак. So we see both cut and thrust, and we also see the use of the buckler to strike the opponent in the head. Как мы видим, помимо ударов и уколов, мы видим работу малым кулачным щитом баклером для того, чтобы бить оппонента в голову. Несмотря на то, что баклер не затачивался, удар таким металлическим инструментом может быть весьма и весьма тяжелым, травмоопасным и даже смертельным, особенно если он приходится в голову, в висок или в основание челюсти. You also see the sword and buckler fencer making thrusts to make maximum use of the reach of the blade. Вы также видите, что несмотря на то, что одноручный меч короче, оппонент колет, используя максимальную длину, прикрываясь щитом. So we will thank our fencers. Итак, мы поблагодарим наших фехтовальщиков. Marine Baumel of France. Marine Baumel из Франции. And Alberto Akiwe. И Альберто Акия из Испании. So, ladies and gentlemen, that concludes this evening's presentations, and the fencers will all come out to bid you farewell and salute you with their different swords. Дамы и господа, на этом наша презентация меча, прошедшего сквозь века, сквозь разные школы и виды оружия, заканчивается. Поэтому наши фехтовальщики выйдут перед вам для того, чтобы отсалютовать благодарной публике. Сегодня вы увидели, как фехтование развивалось от 13 века к 17, а потом и к современному спорту. Это все сделано для того, чтобы каждый, кто это увидел, мог понять, что история фехтования длинна, глубока и разнообразна, и что феномен европейских боевых искусств столь же глубок и интересен, как, например, и феномен восточных. And if you are interested in practicing these ancient martial arts, there are clubs practicing HEMA in Minsk. Если вы заинтересованы в том, чтобы прикоснуться к данному старинному искусству, научиться ему и заниматься этим как хобби или спортом, в Минске существуют клубы, которые это делают. Ladies and gentlemen, we thank you for your attention and we bid you good night. Дамы и господа, спасибо за ваше внимание. Доброй ночи.